Електронна черга реєстрація безробітних та відеоогляд вакансій служба зайнятості. Пропонує нові сервіси онлайн. Як скористатись цими послугами? Наскільки це нововведення прискорить пошук нової роботи? І чи можна знайти в такий спосіб пропозиції з високою зарплатою? Эта услуга у нас заработала с конца прошлого года, то есть буквально недавно. Но на сегодняшний день она пользуется большим спросом у людей. Так сказать, сарафанное радио уже передало, что есть такая возможность. В чем удобство? В том, что человек, сидя дома, вот, в удобных для себя комфортных условиях, определяет, когда ему удобно к нам прийти, в какое время. Вот. И в принципе, он может выбирать любое время, выбирать любую услугу, которая ему нужна. То есть это не только услуга по подбору работы и регистрации, это и услуга по... По подбору работы, по ориентации на профессии актуальные на рынке труда, юридические консультации, ну, весь спектр услуг, которых предоставляет служба занятости. Поэтому для человека это достаточно удобно. Мы обратную связь держим у людей и интересуемся, каким образом они это узнают. Ну, в принципе, они вот друг у друга, кто уже воспользовался этой услугой, они узнают об этой возможности. Послуга електронної черги, реєстрація безробітних доступна кожному, хто шукає роботу, кажуть у міському центрі зайнятості, варто лише зайти на портал Державної служби зайнятості за адресою www.dcz.gov.ua та знайти рубрику Електронні послуги, пояснюють співробітники. У нас є наш сайт сайт служби зайнятості, де чоловік може осуществляти самостоятельно поиск роботи. Ну якщо йому потрібна по. Помощь в этом поиске работы, мы, он может обратиться непосредственно к специалисту, который предоставит квалифицированную помощь в этом поиске. Он подскажет, какие вакансии на сегодняшний день. Он поможет человеку с, сориентироваться по подбору работы по смежным профессиям, по профессиям, которые актуальны. Особенно это касается тех людей, которые по своей профессии не могут могут найти работу и достаточно длительное время. И этот онлайн-сервис и был придуман для того, чтобы вот эти люди не опускали руки, а они приходили к нам и могли подобрать для себя то, что ну, действительно им понравится и даст возможность ну, себя реализовать. Эти онлайн-сервисы и поиск работы в интернете, и наш онлайн-сервис, он нацелен именно на это». Електронний сервіс зазначає Ольга Кобан, запрацювавши наприкінці минулого року. Електронна черга та інші сервіси стверджує вона, дедалі все більше користуються попитом у харків'ян, що шукають роботу. он может записаться на в, в, в электронную чергу на прием к специалисту, прийти непосредственно к специалисту, вот, получить полную информацию об этой вакансии, об условиях, о требованиях работодателя. А, а специалист обязательно созвонится с работодателем, уточнит о наличии вакансии на сегодняшний день, уточнит, есть ли какие-то дополнительные требования. И в случае, если а, э, наш Тендент соответствует требованиям работодателю, выдаст ему направление на работу, и человек благополучно дойдет до работодателя, и если, слава Богу, он подойдет, ему берут на работу, если что-то не подошло, он возвращается к нам, и мы дальше продолжаем с ним поиск работы. То есть наша задача вовлечь человека в этот поиск. Это нацелено на то, чтобы вот, в принципе человек не тратил много времени для того, чтобы пройти вот это Та процес до получения, ну до определения времени міні прийому у міському центрі зайнятості можна ознайомитися з вакансіями і самостійно без попереднього запису кажуть співробітники. Для цього спеціально облаштована інформаційна зона на першому поверсі. Некоторі э, люди є, ну не ні може і не хотіли б регістріватися. Ну може хтось працює і. И... Поищет работу другую, может быть, просто хотел бы узнать о какой-то информации. У него есть возможность ознакомиться с этой информацией до того, как попасть на прием к специалисту. То есть посмотреть, какие есть вакансии на сегодняшний день. Здесь работают специалисты, которые помогают людям. То есть они помогают воспользоваться не только информацией о вакансии службы занятости но ну, информации о вакансиях вообще на сайтах поисках, поиска работы и если нужна помощь мы помогаем некоторые самостоятельно потому что не у всех есть возможность э, доступа к интернету здесь у него у них есть эта возможность в том числе э, мы предлагаем им составить резюме э, ну, это уже дальше более профессиональная услуга в том числе видео резюме составить поэтому это уже более э, глубоко профессионально мы с ними работаем и наши Задача. Научить человека не только искать работу, но и уметь себя презентовать. Вот то, что самое главное и то, что важно при поиске работы и трудоустройства. Світлана одна із тих відвідувачок, що цікавляться підбором нової роботи самостійно. Для цього каже, вона у центрі створено усі умови користуватися зручно та легко. Раніше розповідає Світлана, вона працювала у швейному виробництві нелегально, без належного оформлення. Наразі шукає офіційну роботу з офіційною зарплатою. Я би хотіла піти ще на курси швій. От тому що я раніше училась, давно вже і как бы подучиться що я взагалі швейкам, ну нелегально. Хочу да щоб офіційна зарплата була до п'яти тисяч. Думаю, мені хватить. Очень здесь все уютненько, хорошо. Я здесь була несколько разів. Людмила також шукає роботу. На відміну від Світлани, вона із Донецької області, переселенка. Віднедавно разом із сім'єю облаштовує нове життя у Харкові. Только получила вчера статус безработного, поэтому первый раз вообще никогда не обращалась. Я вообще переселенец, ну и вот ищу работу, потому что тоже пробовала самостоятельно работать. Вся в основном работа неофициальная чаще всего идет, а хотелось бы, конечно, официальное трудоустройство, потому что всю жизнь работала официально. Вариантов много. Можно и по швейному производству. Я модельер-конструктор по первому образованию. И дальше еще сейчас продолжаю учиться здесь в и управление персоналом. Поэтому как бы варианты есть еще ищу, потому что вот только обратилась, только начала. Меня сейчас интересует, конечно, больше швейное направление. У меня двое маленьких детей, поэтому, конечно, график имеет большую роль. Вот, поэтому... А зарплата? Зарплата, само собой. Естественно, учитывая, что переселенцы за все платят, жилье съемное. То есть дети, конечно, обязательно. Хотим-то много, хотя бы мини минимум, который, на который можно хоть как-то прожить, учитывая, что не одна, но хотя бы от пяти тысяч, так, чтобы можно было хоть как-то просуществовать. Ознайомиться с вакансиями можно и у специальном терминале, что расположенный в информационной зоне. Тут размещена полную докладную информацию с адресами и контактами по каждой из вакансий. Какую вы работу ищете? Скажите, пожалуйста должности. Я еще работаю коревник. В бегущей строчечке пальчиком я набираю 3-4 правильных знака. Коревник, кэри и слово пушук. И машина будет отыскивать все, что есть в городе Харькове. Все коревники. Видите, я выбрала коревников. И теперь я могу посмотреть, какое же предприятие хочет коревника и какого коревника. Вот, предприятие управление освиты хочет видеть, видеть какого-то перевника. И есть тут расшифровка. Мне понравилась, например, эта вакансия. Что я могу сделать? Я могу распечатать эту вакансию. Вам даже переписывать ничего не нужно. Информация будет уже совершенно подготовленная для вас. Телефоны, адреса, все известно о этом предприятии. У нас на каждом этаже есть телефон. Вы можете позвонить по городскому номеру, либо сидельному. Вот. И так мы можем работать с каждой вакансией. Як зареєструватись на інтернет-порталі Державної служби зайнятості та скористатися електронними сервісами? Существує електронна очередь для наших незареєстріваних клієнтів, хотят получить услугу э, консультацію. Да, по различным вопросам центра занятости, пожалуйста, можно прийти. Можно сначала зарегистрироваться на нашем интернет-портале, на нашей страничке электронной очереди. И потом уже прийти на прием к соответствующему специалисту. Мы вот видим категорию электронной послуги. Электронная очередь регистрации граждан. Нажимаем и переходим непосредственно на сайт электронной очереди. Есть у нас тут рубрика «Запись на обведывание». Нажимаем, пишем на примере Иванов, Петров, Выбираем на примере существующего человека, фамилия, имя, отчество, Иванов Петров Александрович, например. Выбираем цель, по которой мы да, хотим проконсультироваться, например, по выбору профессии, консультации. Да. Человек хочет приобрести профессию, переквалифицироваться, либо же повысить, пожалуйста, квалификацию. Это все возможно. Дальше выбираем область, то есть центр занятости наш, Харьковский миский центр занятости. Вот, обраты. И график. Вот, и у нас существует график, да, любому специалисту мы, можем, мы видим. Есть свободные окошки, да, с 9 до 10, либо же с 15. Вот любое время, с понедельника, вот четверг, пятница, понедельник, вторник, пожалуйста. Выбираю, например, на вторник, на 9 часов. Все. И записаться на відвідування. Вот, пожалуйста. И можно распечатать и с этим, да, с этим листиком, с этой информацией уже без талончика приезжать непосредственно. Тут есть рабочее, время, э, рабочее место, кабинет, есть время приема и получить информацию.